Не объявят на родины свои? Что да? Нет, не проходит. Ну как хотите, другие пойдут, если вы не хотите проходить, как хозяин по своей родине. Придут другие, пройдут по ней. Вы что-то, что, -то, что -то сами с да, собой будьте, разговариваете. Будьте здоровыми, я, я сам с собой разговариваю, я вам. Это к психиатру. Нахер. сам задал вопрос, сам себе ответил. Здравствуйте. Приветствую. Откуда будете, добрый человек? О чем общаетесь? Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева. Как вас зовут? И откуда вы? Меня зовут Евгений, я с Западной Сибири, Россия, Новосибирская область, пригород Новосибирска. Я понял. Я в основном общаюсь об отношениях стран моей собеседника. Иногда зацепляем экономику, иногда скажем так, профанский взгляд на историю. Ну, потому что я обычно, ну, я не являюсь профессиональным историком. Mm -hmm. И обычно мои собеседники тоже не являются профессиональными историками. Ну да, тяжело найти профессионального историка, тем более в таком ресурсе, как чат рулетка. Ну да, но есть... есть. Люб... Периодически а, бывает... У меня вообще далеко на вы. Ну, мне, по крайней мере, не попадались еще такие историки, которые прям... Ну, хорошо знаю, и даты, и фамилии, и, например, там, какие-то военные какие столкновения, в каком году были. То есть, смотрите, ну, так. Бывает, истор... ну, профессиональные ну, давайте, историки, какую он специалист... Тему вы давайте обсудим. Смотрите, я сейчас просто сделаю ремарочку. Профессиональный историк это не специалист по всем, mm -hmm. по всем датам и по всем историческим фактам. Это специалист какой-то определенной области. То есть если он специалист uh -huh. в области, допустим, Древней Руси, то он не, не является специалистом по Второй мировой войне. А если он специалист по Второй мировой войне, то он не, не может быть специалистом по Первой мировой войне. Ну, потому что для того, чтобы стать специалистом в определенном э, периоде историческом, надо затратить там 5-10 лет. Так что так. Смотрите... С вами ну, есть... я согласен, да, тяжело знать все. Да, поэтому вот когда вы сказали, что они вот плавают в чем-то, ну я же вам объясняю, что он может быть специалистом в чем-то, а в другом он может сказать, я не знаю. Я согласился с вами. Я, со, я согласился. Соглас... Смотрите. Да, ну... я тоже тут честно могу сказать, да, я не знаю, и о чем-то поговорить. Да. Об истории, например. Давайте поговорим тогда, если вы в истории не, нет и до экономики далеко тогда остаются отношения стран. Любитель. Если ну, хотите, можете по истории. Отношения ну, по большому да, счету. Ну давайте политика. по давайте по истории поговорим в любительском варианте. Я же говорю как как профаны. Не проблема. Ну я я, я понятно. Я, ну ну вы любитель в историческом плане или более профессиональный? Не, я любитель. Я не имею никакого профессионального образования. Так. Иногда да, слушаю да, историков, я, иногда читаю. Я тоже. Смотрите, мне интересно, вы сторонник вот этой теории, что Украину создал Ленин там либо австрийский Генштаб и все остальное, или нет? Потому что предыдущий мне тут рассказывал. Украину создал как, как... Украину создал как национальность или как государство или как как что вы что вы вкладываете в понятие Ленин создал Украину? Ну, мне россияне рассказывают о том, что Ленин создал Украину. Я вот не могу понять, как он создал, поэтому ну, я, так, я ну, вот... Ну, перестаньте вы. Не, ну, мне кажется, ну, это, не это не рассказывает. Знаете, мне тут, мне тут украинцы тоже некоторые рассказали, что Черное море выкопали древние укры, да? И всякое Вы знаете, бывает, но... вы знаете ну, откуда вот этот троллинг появился? Какой-то он вклад... Под... Можно, можно тоже, да. тоже можно ремарочку? У... Ленин вложил немалый вклад для создания Украины. Вот я согласен. А Грушевский тоже, в свою очередь, что-то там пытался создать для Украины, да. Как бы. Но государственность Украина получила не раньше 1900, по-моему, то ли 17 -го, то ли 18-го года. До этого времени такого государства, как Украина, по-моему, не было. Если я ошибаюсь по практике. Смотрите, я вас немножко расстрою, потому что вы сказали, что для создания. Что такое? Ленин создал, Ленин создал советскую Украину. Никакого отношения к обычной Украине он не имел. Потому что до этого существовала Украинская Народная Республика. А до этого существовала войско Запорожское. О, Господи, спецы. Сбир э, на приводе бачения для хлопцев с третьей э, Ну, а зубцев. Там потрібно три монокуляри, три бінокуляри. Сумарна ця, ця сума це 150 тисяч гривень. Іде не, не просто розіграш, а буде не, не просто збір, а з розіграшу. Буде розіграний цей прапор з підписами якраз хлопців з того підрозділу, якому і потрібно це, бо ми один вже от особисто їм їм передавали ось цей прапор з підписами від хлопців якраз з цього підрозділу. І буде ще близько. 100 подарунків від мене різних починає від таких от добрих браслетів і закінчує там ще багато чим іншим. Не будуть зараз розкривати всі карти, тому шансів у вас багато. Або ці цей, цей прапор скоріше, буде ще два прапори, бо мені там ідуть. Якщо якщо встигнемо, то скоріше от ці два прапори теж будуть тут в розіграші. Ну і будуть такі призи, які теж коштують добрі скажімо так, добрі гроші, добрі добрі кошти, але і ми. Розуміємо, що нам потрібно зібрати для хлопців, то ми самі закупаємо різні подарунки для вас, щоб ви відчували, що це іде не тільки в сторону бійців, а що і ми, як блогери, вас підтримуємо і вам вдячні за вашу підтримку. Для того, щоб брати участь в розіграші, потрібно зробити таку річ або кратно 100 гривням вислати на банку або на карту, там, де написано допомога нашим захисникам. А якщо ви за кордоном, то на PayPal кратно 5 або доларам або 5 євро. Тому запрошую. Чим більше ви будете донатити, тим більше у вас шансів виграти прапор або ті, ті призи. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я Даничанин, но понятно на данный момент не из Донецка. Как вас зовут, откуда вы? Меня зовут Леопольд, я из города Тверь. Я понял, о чем здесь разговариваете, Леопольд? Да я больше слушаю. Ну, я тоже в основном больше слушаю, потому что не успеваешь даже слова сказать, бывает. А уже пытаются Насыпать согласен всякого нехорошего. Согласен. Есть, есть такие люди, которым очень нужно Выговориться сбросить негатив. Ну, особенно мне интересно, когда, когда я повесил флаг здесь украинский, то я мог 20 минут вообще вот так вот просто взять, сидеть. И там вот 5-10 секунд переключается, 5-10 секунд переключается. Перед этим, правда, высыпал такую большую, большую кучу гуана. Так что ну, так. Я разговариваю, общение. я разговариваю об отношениях стран, моей собеседника. Иногда общаемся по экономике, если человек разбирается. Иногда ну, такой профанский взгляд на историю. К истории я отношусь как к художественной литературе. Насчет экономики, блин, нет у меня экономического образования. То, что перед моими глазами, и то, что какие-то я лично для себя выводы делаю, ну, они могут быть, конечно же, ошибочными. Так что, ну, не знаю я. я если, могу, если есть какие-то, ну, допустим, возникают какие-то вопросы, я чисто могу свое мнение сказать, но это же не говорит о том, что... Лично, так оно и есть. Может, -то не, вижу, ну вс вс всего никто не может знать. Но интересно бывает. Ну, допустим, я обычно уже в течение долгого времени у россиян спрашивают такой вопрос. Вот, ваше личное мнение, почему Россия напала на Украину? Это не экономика, это политика. Вот. Угу. Не подскажете? Да, это вы Сейчас Что? вопрос мне задали. Да, это не подскажете ваше. Я личное считаю, мнение. Мое личное мнение это ответное действие на поведение Украины на действия Украины. По-другому, а, по а... понимаете, как если смотреть на это все более широко, ну тут же, ну, не Россия, Украина. Тут же гораздо больше так, такие, такой процесс гораздо серьезный, серьезней и глобальней. А, а Украина, давайте... она просто-напросто оказалась на, на острие. А давайте вот э, более подробно разберем, какие же украинские действия спровоцировали Россию напасть на Украину? Ну, если брать февраль 22 необдуманные действия. Когда Подождите, Российская того, Федерация напала, напала на Украину в 2014 году. Причем здесь уже 22-й да, год. Это когда это? Россия напала в 14 В феврале 2014 -го 14 -го года. Каким образом? Ну, как минимум, ночь 26 на 27 февраля российский спецназ, силы специальных операций, э -э захватили здание Верховного Совета Крыма и правительство Крыма в Симферополе, где они физически не могли находиться по договору. И сорвали украинский флаг и повесили российский. Я считаю, что я не специалист в этом, но смотрел тут как-то споры э, блогеров. Ну, вроде бы как по всему выходит, что никакого нападения не было. А во время а... того, когда у вас там были всякие брожения, но ну, в России по просьбе законной власти Смотрите, ну, ну, смотрите, такие... по поводу законная власть Крыма да, не имела да. права просить что-то такое у войск другого государства Украина. по договору секунду по договору между Украиной и Россией ваш ваш Черноморский флот и ваши войска могли находиться только на базах своих базирования а перемещаться по территории Украины могли только в сопровождении укра... украинской военной милиции но почему-то ваши силы специальных операций, ну вот эти вот спецназ, оказался в городе Симферополе, где нет базы российской армии и захватили здания административные. Все это по определению ООН является агрессией одной страны против другой. А фейковый кто-то там что-то просил, ну я вам скажу так, это из той же серии, как э, в свое время... Советский Союз захватывал там государства при Балтике, Балтии, вернее, правильно говорить, когда э, поставили ультиматум, мы заведем войска, а если вы откажетесь, э, ну мы все равно заведем войска. Есть просто определение, что агрессия не может быть оправдана никакими, никакими э, там соображениями, будь то политическими, экономическими, либо какими-то другими. Все это есть агрессия. Все. Оправдание агрессии невозможно. Что значит невозможно? У России и Украины был как, что там, был договор, да, о дружбе и сотрудничестве. И что да, и Россия его нарушила. Вот Поэтому договор. Согласно, согласно этому, нет, почему -то. У вас же, Белкович там просил чего-то там помочь, туда-суды. У вас там была какая-то революция гибности. Янукович не имел был. права просить вводить войска. У него нет Почему? такого права. Почему нет такого? Ну потому что у него нет по закону Но такого права. А у такое право есть? Это э, э, вопросы о размещении, допустим, каких-то иностранных контингентов. Это в прерогативе Верховной Рады. Она это на законодательном уровне разрешает. Это после того, как Януковича скинули? Януковича Он не скидывали. Решает. Януковича не скидывали. А Янукович убежал. А Он перестал выполнять свои конституционные обязанности. Он просто сбежал. А где а где в Конституции Украины есть такой пункт? Просто сбежал. А вот это и есть. Э, называется это юридическая лакуна. То, что не прописано в законе, потому что не предусмотрено. У нас в законе не, не предусмотрено, что президента могут украсть инопланетяне. Но возьмем теоретический случай. Прилетели инопланетяне украли президента. Но это же у нас не прописано в Конституции, да? В законах. Значит, ну, ладно, что? Значит, прописано. такого не произошло. Погодите, а у вас что-то как-то вот этих вот всяких дыр в конституции очень много. Вы, у знаете, вас вы, тоже дыры постоянное... большое количество, и единственный орган, который может э, вот это изменять, у нас про -э, закрывать вот эти юридические лакуны, это Верховная Рада, которая так и сделала. А, понятно, то есть она приняла первый же вас... закон. А... О том, что он, о том, что Янукович в неконституционный способ перестал выполнять свои обязанности, в связи с тем, что Понятно. эта должность является критической, и отсутствие президента несет риски территориальной целостности Украины, был назначен исполняющим обязанности. По нашему законодательству исполняющим обязанности должен был быть спикер. Вот спикер как раз стал. Но Янукович считался президентом до момента избрания нового президента и приведения его к клятве. Вот только когда клятву новый президент сказал, только после этого Янукович перестал быть президентом. То есть у вас такая интересная вещь. То есть рада узурпировала власть. Рада не узурпировала. А вот у нас тут туда... Самый Рада убрали, не узурпи... Убрали, смотрите, Януковича, убрали смотрите. Януковича, узурпировали власть, а потом сказали: а вот в конституции нету такого вот. Во-первых, я вам сказал, Януковича никто не убирал. Даже сам Янукович в Ростовском своем интервью первом сказал, что меня никто не свергал. Поэтому вы рассказываете сказку дедушки Римуса. А еще я вам скажу, Верховная Рада не узурпировала власть по одной простой причине, потому что власть, ну тот же спикер, который стал исполняющим обязанности, имел должностные обязанности и власть намного меньшую, чем президент. И когда произош... произошли выборы, автоматически спикер перестал быть исполняющим обязанностями. То есть тут вопрос об узурпации власти очень смешон. Очень смешные. Я вот думал, какие-нибудь новые сказки послушать. Я Но, понял. Блин, все то же самое. Нахер.